Я волшебник, дед всевет, мне в обед всего 100 лет. Сказку начинаю, в гости приглашаю. К тем, кто сделал все дела, сказка в гости пришла. Коза. Русская сказка. Сидит козел да плачет. Он послал козу за орехами, она пошла и пропала. Вот козел и запел. Нет козы с орехами, нет козы с калеными. Добро же, коза, пошлю на тебя волки. Волки не идут козы гнать. Нет козы с орехами, нет козы с калеными. Добро же, волки, пошлю на вас медведя. Медведь не идет волков драть. Волки не идут козы гнать. Нет козы с орехами, нет козы с калеными. Добро же, медведь, пошлю на тебя люд. Люди не идут медведь стрелять. Медведь не идет волков драть. Волки не идут козы гнать. Нет козы с орехами, нет козы с калеными. Добро же, люди, пошлю на вас дубье. Дубье не идет людей бить. Люди не идут медведь стрелять. Медведь не идет волков драть. Волки не идут козы гнать. Нет козы с орехами, нет козы с калеными. Добро же, дубье, пошлю на тебя топор. Топор не идет дубье рубить. Дубье не идет людей бить. Люди не идут медведь стрелять. Медведь не идет волков драть. Волки не идут козы гнать. Нет козы с орехами, нет козы с калеными. Добро же, топор, пошлю на тебя камень. Камень не идет топор тупить. Топор не идет дубье рубить. Дубье не идет людей бить. Люди не идут медведь стрелять. Медведь не идет волков драть. Волки не идут козы гнать. Нет козы с орехами, нет козы с калеными. Добро же, камень, пошлю на тебя огонь. Огонь не идет камень палить. Камень не идет топор тупить. Топор не идет дубье рубить. Дубье не идет людей бить. Люди не идут медведь стрелять. Медведь не идет волков драть. Волки не идут козы гнать. Нет козы с орехами, нет козы с калеными. Добро же, огонь, пошлю на тебя воду. Вода не идет огонь лить. Огонь не идет камень палить. Камень не идет топор тупить. Топор не идет дубье рубить. Дубье не идет людей бить. Люди не идут медведь стрелять. Медведь не идет волков драть. Волки не идут козы гнать. Нет козы с орехами, нет козы с калеными. Добро же, вода, пошлю на тебя бурю. Буря пошла воду гнать. Вода пошла огонь лить. Огонь пошел камень палить. Камень пошел топор тупить. Топор пошел дубье рубить. Дубье пошло людей бить. Люди пошли медведь стрелять. Медведь пошел волков драть. Волки пошли козу гнать. Вот коза с орехами, вот коза с калеными. Вот и сказочке конец, а кто слушал, молодец.